Так, Станислав Елисеев, команда Клондайк, которая по пенальти только что обыграла порезку и прошла в четверку. Ну, какие планы дальше? Хорошо сыграть с Фениксом. Ой, или как факел С Факелом, да, хорошо надо сыграть. Команда очень мастеровитая, если не они доказали это с гравировкой. Нам будет очень сложно. Нет, с Они вчера выиграли в они вы обограли Мельника? Мельник. Не гравировку. А. Мельник и партнеры команды. Вели Хорошо. Чемпионов. Ну, и тем не менее, вы надеетесь, да? Ну, мы надеемся, планы сыграть как минимум в финале. Как минимум. А, понятно. А, ну, тогда же придется выше идти, а же. Вас... Ну, придется тогда играть жительной слезой. Мы идем за вами по пятам. Чудесно. Да. Хорошо. А, Нам вообще так, все да? равно, где проехать. Как сегодня кого бы вы выделили? Из своей команды Полушкин Артур. Это просто чудо какое-то наше. очень вы С какой-то неизвестной командой. Хорошо. Также выделю нашего вратаря Летинского Максима. Ну, просто кобра-тигр какой-то, получается. Понятно. Э -э, можете ли сказать, что команда все-таки растет? Э -э, всегда... Во Вопреки не всегда соблюдение дисциплины, составом команды? Клондайк всегда растет э -э, в двух местах. Первое, непременно растет алкогольный счет э -э, в кафешках, и растет на футбольном поле. <связь> Понятно. Ну, удачи вам, Станислав.